Радио НВ. Новый ранок на радио НВ. 9 година і 25 хвилин. Сьогодні середа, 25 грудня. У Християн Різдво у євреїв. Четвертий день хануки. Наскільки я да. розумію, четверта, чет да. четверта свічка сьогодні запалиться? І це час, да. коли треба говорити про добрі справи, про те, як ми всі можемо допомогти тим, хто потребує допомоги. І говоримо ми про це з Катериною Жук. Вона є директорка моніторингової організації Charity Tuner. Підбиваємо підсумки 2019 року, і може поговоримо навіть про плани на двадцятий світ пішов досить далеко вже у розвитку соціальної сфери. Активно тестують блокчейн, активно тестують навіть наші американські колеги благодійну криптовалюту. Думають запускати там дуже цікава модель. А що важливого є, от в зв'язках України. И світу можем відзначити за 19 рік? Ну, в 2019 году, мне, мне кажется, что это две, две такие очень важные темы. Это первая тема, которую мы. обсуждали э, в, в, при поездке в прагул э, это оценка эффективности реального влияния э, неприбыльных организаций э, там с точки зрения и прозрачности стандартов деятельности в том числе э, измерение по э, теории теории мин и это такое очень э, Мне кажется, что это очень, очень важно, потому что это то, что объединяет и Украину и цивилизацию. То есть мы смотрим на работу неприбыльного сектора, на работу социального проекта с точки зрения того, что этот проект конкретно меняет. Кроме того, что собрал деньги, но что ты еще меняешь, что ты несешь полезного, как бы делаешь полезного людям, действительно. И второе, мы вот там мониторинговой организации Черти-Тюнер подписали. Uh, на прошлой неделе договор с uh, блокчейн-платформой Alice uh, Alice-C они из, одни из самых. Uh... Технологически продвинутых платформ по сбору средств, по сбору по, инвести... по инвестиционно по привлекательности инвестиций, да, как правильно, просто я с английского Це языка перевожу. Социальные инвестиции, я... по социальным вкладам, да, ну, то есть ну, они и для неприбыльного сектора, просто и для коммерческого сектора. То есть у них там есть два, э, два, два направления, и, и по обоим этим направлениям э, у них обязательно есть Узлы подтверждения, так называемые, и... то есть те, кто после перепроверяют, куда же пошли те самые собранные средства. Это собирается в, собираются деньги на коммерческий либо некоммерческий проект на платформе деньги получают проект получает деньги потом их соответственно тратит на заявленные до того цели там нужды и статьи расходов и четыре организации сторонние проверяют по проверять действительно ли проект состоялся или вот эти все бумажки это все просто как бы там с потолка взяли вот я в прошлом году даже переводила э, невероятную статью э, от чер foundation Ну, пару місяців, по-можливому, 3 місяці назад обсуждали, як рейтинг Charity Aid Foundation, да? CAF так звали, да, весь да. світ зважає на рейтинг розвідку, який визначає і досліджує саме Charity Aid Foundation да, то есть у Великій Британії. Да, тож у нас в Україні, наприклад, полгода киплять страсті вокруг того, на якому місці оказалась Україна в рейтингу КАФ. Так вот КАФ написала отличную совершенно статью с с примерами того, как работает в в цивілізації в світі, куда уже виходять на який рівень Социальные проекты про блокчейн благотворительности, про криптовалюты, и про то, как это видит цивилизованный мир, например, в 2030 году. И S была одна из тех платформ, которая приводит в пример самая быстро развивающиеся, самые технологические как бы, главное, прозрачная прозрачна а, платформа для інвестицій в прибыльный чи в неприбыльный сектор. Україна включається <світ> зараз на цю платформу. З чим і як це буде виглядати ну, з точки зору механіки, щоб пояснити нашим слухачам? Ну я взагалі дуже е рада тому що к нам. присоединился в пул прозрачных порядочных организаций украинский реестр доноров костного мозга потому что эта тема онкологии это тема, тема который надо развивать эта тема которой мы говорим в эфирах достаточно часто она на, на, как бы, да, уже последние три года и очень много эта тема и роман кут директор в И основатель проекта ищет инвестиции. Понятно, что он их ищет іщ, не только в Украине, но и в других странах. Выходит на фандрайзинговые платформы в других странах. И пришел, собственно, написал в Элис. И оттуда Романа спросили: а, собственно, а кто в Украине может подтвердить то, что вы действительно реализуете данный проект? Потому что мы же блокчейн-платформа или блокчейн-платформы, нам необходимо подтверждение от а, организации. Ведь не затекавленной да, по сути. Да, от, от третьего лица, который еще и разбирается как бы, в, в процессах, в проектах, имеет непосредственное отношение к неприбыльному сектору. И Рома сказал, да, у нас есть мониторинговая организация, которая входит в международную ассоциацию ИКФО, International Committee on Fundraising Organization, Пожалуйста, поговорите с ними. У нас есть сертификат, мы проверенный благотворительный фонд, и мы бы хотели как бы, попасть на платформу. Ну, собственно, Элис ответила: а, у вас есть мониторинг? Все, вы в цивилизации. То есть, и вот на неделю назад запустился проект на платформе Элис. И я как бы я очень жду, я очень хочу, чтобы Роман собрал средства, чтобы мы сделали этот пилотные проекты, чтобы мы там добавились еще. Люди в реестр доноров костного мозга, украинского э, то есть это в том числе и social impact, то есть это же изменение, э, как бы да, это движение вверх не только для там, мониторинга организации, не только для романа, да, а для всей страны. Потому что еще и принято законодательство, где частный, теперь частный э, реестр доноров может присоединиться к общему всеукраинскому. То есть все как бы выходит на серьезный уровень, и я надеюсь, что вот там пилот 3-4 месяца соберем еще средства, реализуем, проверим, подтвердим. Я смогу публично бумагами отчитаться не только перед Элис. Да, мы с Романом отчитаемся перед всеми, публично покажем. И украинские благотворительные фонды проверенные, прозрачные, порядочные, смогут в том числе прийти на платформу Элис и собирать средства. Это очень серьезно. Добре, ми вже говорили, згадували кілька разів оці всі стандарти. Да? Слово стандарти, слово прорядність, слово прозорість. Світ цю систему розвиває вже понад 100 років, і от можеш розказати, от про що вони ці стандарти, да? Бо ми так кажемо, а це має бути за міжнародними стандартами. А, а ці міжнародні стандарти це що? Це означає, що ти обов'язково маєш робити що. <с> да, ну, Международные стандарты прозрачности они в принципе ну, как бы, это стандарты, наверное, здравого смысла, и это в первую очередь стандарты своей публичной, понятной э, деятельности, самое важное. То есть ты показываешь, что ты не замешан в политических каких-то там э, В конфликте интересов, у тебя нет конфликта интересов у твоей организации, да? то есть ты не связан, там, не знаю, если ты занимаешься медициной, то ты не связан а, с департаментами в Министерстве здравоохранения, которые могут каким-то образом повлиять на там, в худшую сторону, особенно это сейчас очень популярно. Вот. А, что ты не работаешь для того, чтобы а, как-то соответствовать чьим-то политтехнологиям перед выборами, да, ты не политический фонд. Ты фонд про про добро, про социальные изменения. Ты ты помогаешь помогаешь людям в, раз, в разном там, в разном виде, в разных направлениях. Ты все равно помощь людям. Даже если ты помогаешь животным, это все равно помощь людям понять, что нужно помогать животным. Вот. Это обязательная прозрачная отчетность. все кто заход на твой сайт или на твою страничку в соцсетях все себе могут позволить сайт э, видят э, сколько денег от кого м, пришло он на какие нужды ушли эти средства сколько ты тратишь на свои административные расходы в том числе можно посмотреть не получаешь ли это деньги например тому ну, сейчас это важно последние пять лет больше уже будет важно мне кажется еще ближайшие лет 20 а А Не получаешь ли ты деньги российский капитал, к примеру? Потому что украинские компании коммерческие отказываются, например, работать с э, с коммерсантами из РФ, а кто-то из благотворительных фондов берет деньги российские. То есть это тоже важно кому-то, да? Кто-то не хочет присоединяться. Вот. Ну, показать, кто у тебя в правлении, показать, кто у тебя принимает решения, объяснить, почему ты помогаешь здесь и не там. Да, вот я пришел помогать в эту больницу, потому что я понимаю, что здесь самая плохая ситуация в таком-то таком-то отделении, и я хочу помочь. Вот вот здесь, здесь и здесь. Вот сюда купить оборудование, и тогда это оборудование, оно изменит, а, например, там общую картину. Отделение будет помогать не там 50 детям в год условно, а 500 детям в год. Поэтому я покупаю оборудование. И Я его таким-то образом по трехстороннему договору, я его ставлю на баланс, я отслеживаю, как это оборудование работает. То есть полная прозрачность деятельности. И, То есть, это это стандарт вообще э, совести, мне кажется. Ты же собираешь чужие деньги. Покажи, куда ты их тратишь, и по какой логике ты их тратишь, что ты с ними делаешь. Ще одна частина стандартів це стандарти в комунікаціях. Я думаю, що ця частина для України принципово нова, тому що у нас є люди і є бізнеси, які сприймають благодійність і соціальну допомогу і свою корпоративну соціальну відповідальність лише як спосіб попіаритися або й зекономити на рекламі. Є така частина, да. є частина політичного піару, і є частина організації, які називаються прокладками. Напевно, да це коли, умовно кажучи, є в законі норма, що муніципалітет може за одну гривню на рік пільгово виділити якесь приміщення для благодійної чи громадської організації. Як це відбувається в реальності час від часу, коли племінниця мера міста реєструє якусь благодійну чи громадську організацію, отримує це приміщення, і потім за кеш його здає в оренду під магазин. Це теж дискредитація. От комунікації про благодійність етика в комунікаціях, в комунікаціях, світі воно є. Що би важливо було для України? А, на самом деле, хочу сказати, дуже важливу штуку, что за таких вот племянни и прочих непонятних, как бы вот этих схем, по-моєму, місяць тому взагалі відмінили аренду за одну гривну. То есть это ударило реально по по людям которые работают честно ну, правда потому что они потеряли возможность экономии серьезные есть это ну, есть, этой ситуации чем надо разбираться да? и когда мы приходим говорим о том что смотрите есть проверенные организации давайте хотя бы им мы ко всем так приходит на самом деле да и Ну, не знает оператор мобильной связи, как проверить благотворительный фонд. Ну, не знает, это не его работа вообще. И мы приходим и говорим: смотрите, есть проверенные официальным украинским мониторингом неприбыльные организации, конкретно, сертификатом. Ну, им дайте номер для смс-ок. Нет. Мы приходим точно так же в. Там, там министерство социальной политики пошло в году там в кМД есть проверенные организации их же не так много на самом деле их очень много на сегодняшний день около 29 организаций 25 и помогите им развиваться чтобы пришли другие чтобы другие начали работать прозрачно чтобы другим было интересно то ваты про не публично. просто даже но ну, они так отчитываются да но чтобы чтобы они понимали э, как бы ну приходили в эту цивилизованное сообщество вообще потому что мне некоторые фонды говорят что зачем я буду э, ну я и так показываю а у меня вот отчеты есть а зачем мне проверка местный фонд например у Вот он маленький, местный, ему там ну, не нужна ему проверка. Как Ну бы я, я же не спорю, это же личное дело каждого, личный выбор каждого. Хочет он пройти проверку или нет. вот. а, Очень много пиара. Это просто какое-то, конечно, засилие, потому что очень стало модным быть социально ответственным, но мало кто вообще понимает, что это такое. От. А от що це таке, як це правильно да. розуміти? Ми обговоримо вже в третій частині. Катерина Жук, директорка моніторингової організації Charity Tuner. В нашій студії підбиваємо підсумки в благодійності і соціальній сфері за 2019 рік. Новий ранок. На радіо НВ 9 година і 42 хвилини. Останній блок інтерв'ю в новому ранку на Радіо НВ. В студії для вас працюю я Павло Новіков. В гостях у мене Катерина Жук, директорка моніторингової організації Черіті Тюнери. Ми в цій годині підбиваємо підсумки того, що сталося в соціальній сфері в благодійності у волонтерстві. До речі, в 2019 році і чого нам чекати від року 2020-го. Не договорили ми про етику в таких соціальних комунікаціях. Я пам'ятаю приклад з Німеччини, коли якась благодійна організація зняла дуже такий жалісливий ролик телевізійний з закликом я про пожежу чилденболі. Так сам сам я би там розказували. Просто не то що то це не таємниця, і потім моніторингова німецька організація сказала, що стоп, знімайте цей ролик з трансляції ти бо. Можеш пояснити, чому і як це працює в Німеччині і чи хочемо ми щось подібне в Україні? Ой, да, етичний кодекс, звісно, це те, що я даже не знаю, в який момент у український неприбутковий сектор, е збираючи на ну, такі ну, на грусну історію, тому що, что... ну, навіть вся історія практично грусна, на жаль, з нашою медициною. Вот, Идет к тому, что хватит уже рыдать там, и, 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 вот это вот все. Мы еще в 2010 году, еще запуская вот, да, украинскую биржу благотворительность, мы обсуждали, что не должно быть постоянной там, э, жалости, плача, что благотворительность это про помощь, да, а не про постоянную жалость вот как вот это вот, как побитому, только что человек. Ну нет, это помощь это подставить плечо. Да, и э, э, ну, у нас. Э, Три самых важных нарушения этических в неприбыльном секторе. Самых важных. Первое. Друг у друга тырят идеи. Это просто вообще какое-то. Причем друг у друга я имею в виду, что украинские организации крадут идеи и там, даже особо не переиначивают. Там, вот, недавно просто тупо ну, пересняли ролик даже слова один в один канадского там, благотворительного фонда по сборам средств на онкологию. То есть это, это дичь какая-то совсем. А потом, второе, это друг у друга берут материалы. То есть мы боремся с тем, чтобы мошенники э, как бы не крали э, документы и фотографии из открытого доступа, а потом мы смотрим, как благотворительный фонд один у другого берет э, фотографии, как бы не поставив там фонд в известность. Э, как бы И считает это нормальным, и еще после этого рассказывает, что я там как бы плохо себя веду, потому что я прогнулась по этому поводу. Ох. Вот. И третье, да, это, конечно, вечно давить на жалость. Там, дяденька, дай, ну, пожалуйста, 10 гривен, потому что там у меня нет на, на лекарств. Вот это ужасно. Это, используя постоянное использование детей такое агрессивное совершенно. То есть не говорить о проблеме как таковой: что э, нет обеспечения определенными лекарствами вот как благотворительный фонд КРАБ, например. Да? Лариса, как пишет: а, на данный момент в отделении требуется. Такое-то количество, такого лекарства, такого, такого. Сумма такая-то, срочно. Мы собираем. Нет. нет э... На ролики, записує троліки, дікажди рібенок просить там сам для себя. Ну, тось треба читати ужасно, мене читати не етично. При тому, що в Німеччині є стандарти, які пропрацьовані, саме етики в комунікаціях. І, наприклад, там да. заборонено зловживати довірою. Там заборонено розміщувати тих людей, на яких ти збираєш гроші. Ну, типу, у вигляді каталогу, тому що це люди, це не товар, ти не можеш їх обирати як в каталозі. Там заборонено маніпулювати, що якщо ти не даси грошей, то воно. Помре чи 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 буде щось погане? Тобто є прямі навіть заборони, чи комунікуються вони в Україні, і чи і коли це стане стандартом для України. Я ну смотри, для того, доказать, мы ми говорили месяцев кілька місяців том, що для того, щоб доказати прозрачность зборів і адресность зборів, все одно фонд е, показує, кому собирает. Це правда, але це не питання каталогу і от твій особистий вибір. Да? Мені угу. потр... подобається більше е, Машечка, Катечка, Пашечка, Светочка, чи тому таке щось. Да? Це вот якраз сам підхід каталожний. Мы все равно вынуждены это делать. Ну, как бы у нас вариантов нет, да. То есть, даже э, собирая там, в общем, такое-то количество лекарств на отделении, все равно показываем конкретику, что вот в отделении такой-то ребенок, э, с таким-то диагнозом э, помогите. Да? То есть, вот в, в таком контексте мы все равно должны показывать. Л дать ну, доверие как бы у нас такое себе в обществе к, к неприбыльному сектору в любом случае но есть безусловно есть этика разработаннаявенрос и мы в прошлом году переводили на украинский язык и брошюру. Можно скачать, в том числе у нас на сайте, это от, от, открытая информация, как бы мы с удовольствием ее делимся. Вот, и там очень детально расписаны цивилизованные этические нормы работы неприбыльных организаций. Конечно, то есть они, они есть, они давно обсуждены есть. Более того, есть этический комитет международный, мы с ними познакомились в. В этом году по моему да в праге такие очень у них там, там целый сайта котором это и описание там можно нельзя как они принимают решения могут вынести вердикт в том числе если есть какие-то у вас вопросы насколько этично вы там делаете какие-то шаги для андрайзинга то То есть, конечно, мир просто уже давно перешагнул момент сбора на какие-то личные карточки, вот эту вот бегонину с с каталогами, и вот это вот все вот, идет давно-давным-давно вперед, уже смотрит на этику, смотрит, у кого можно вообще брать деньги, у кого нельзя брать деньги. Отказывается от финансирования там, от каких-то организаций. И не потому что где-то еще война, кроме нас, а под, потому что они считают для себя э, как бы не очень целесообразным брать финансирование такой-то компании, которая производит, например, алкоголь. Мы не хотим финансироваться ни в каком виде на административные затраты, на что угодно, ни в каком виде, от компании, которая там, производит сигареты или алкоголь. Ілі що та там на вибор, там ну тобто це Не якраз уже етапужеетичний етич... вибір для конкретних благодійних <плес> організацій, <плес> да, які да. вони можуть робити. Добре, для для України, от чого би дуже <плес> хотілося у 2020 році, щоб навіть у тому самому рейтингу КАФ ми знову таки трошки піднялися, бо за минулий рік ми втратили. Більше того, дослідження показали, що значно менше людей і значно менше бізнесів вкладаються в благодійність. Дають гроші, дають ресурси, волонтерять, ніж, наприклад, це було у 2015-16-му. Тобто спад зафіксований, навіть соціологія його фіксує. Рівень довіри високий, рівень участі маленький. Тобто ми довіряємо, да, ми, як громадяни України, довіряємо волонтерським організаціям, але самі там нічого не робимо. І гроші їм не даємо. І оце якраз така складна досить дилема. Ну, у нас насампелі бізнес якби как бы, ми. Мы... Мы, мы вернулись в состояние которое у нас был до войны на самом деле по по уровню вовлеченности бизнеса просто нас бизнес теперь э, больше сосредточен на том чтобы как бы очень много пиара вокруг этого всего и бизнес сосредточен на том чтобы сделать какой-то на месяцдва очень ярко мы сейчас прокричим мы сейчас соберем 10 копеек там с банк плака и мы вот все мы, мы до каждом углу об хлоп хлопнулись вот То есть, у нас нет долгосрочных проектов, которые бы а, имели какой-то KPI запланированный, да, какой-то результат. Через год, через два, через три. То есть, какой выхлоп может иметь там, за месяц, за два, например, помощь а, не знаю, создатячим местечко, например? Да? Вот один-два месяца ну, хорошо. Можно ли там 2 месяца памперсы возить, там еще какие-то, ну, да, бытовое. Но если если в это вкладываться как бы с умом а, и стратегически, и хотеть действительно что-то менять, то это помощь, в том числе на администрирование, да, это помощь там на ремонт, это, понятно, там, не знаю, постройка еще одного дома. Я сейчас теоретически, да, но. Просто в качестве примера, да, Постройка еще одного дома через год, через два, через три увеличение а, вот этого де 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 детской, как, детской деревни, то есть какую-то какую стратегию. Вот этого нет. Есть какой-то бизнес-маленький, точечный бизнес какие-то идеи. Давайте дадим скидку там, а, на сайте для, бл для благотворительных фондов. Вот они к нам придут, мы им дадим скидку, но скидку светить нельзя. Как бы показать нельзя и в договоре написано что вы никому не рассказываете какая была скидка но вообще мы работаем с прозрачными фондами меня это просто э, ну как Как, как би... Дивує. Давай, так. Спасибо. Слово, дивує. Да. Якщо вже заговорили про бізнес, я серед своїх контактів все частіше зустрічаю, що бізнес, по суті, стає зацікавленим, особливо той бізнес, який виходить на міжнародні ринки, тому що для них, ну, якщо ти вийшов на міжнародний ринок і не маєш стратегії корпоративного волонтерства, корпоративної соціальної відповідальності, якщо ти не відповідаєш стандартам ISO 26000, це Давно ратифікованою країною міжнародний стандарт корпоративної благодійності і соціальної відповідальності. Коротше, інтерес до цього є. От як би ти його оцінила і куди би порадила бізнесам рухатися в 2020 році і далі? Ну, поки що, з віду... По наблюдениям, да, и с учетом стандартов СО для бизнеса, который выходит на международный уровень, им, понятнее всего, помощь организациям, которые занимаются переработкой мусора. Ну, по, -по факту, Эко экологическим каким-то э, организациям. Вот это для них понятно, для иностранцев понятно, и все. Вот оно на этом как-то вот пока что на этом только и застопорилось. То есть что-то более серьезное. Э, не понимают, но ну, это, это же надо сесть, собраться, задуматься. А что кроме вообще там не знаю фильтра для воды, да очистки там воды или сбора пластика, что еще, какие еще социальные изменения наша компания конкретно может а, принести, так чтобы оно вписывалось еще и в международные стандарты высот 26 тысяч. С этим все вот Нікашелапенько нікашерна, добре. Що би порадила ти бізнесу? На що звертати увагу, як обирати? Бо до бізнесів вже насправді да багато з них про це навіть не розказують, але у них ледь не щодня є запити. Ось тут цій благодійній організації треба там на хвору дитину. Тут навіть на собачок. У цих запитів величезна кількість теж. Тобто, бізнеси все одно якусь активність проявляють, і тим не менше системної ми не бачимо. Ну, в первую очередь, бизнес, бизнес, да, у каждого бизнеса есть стратегия по своему развитию, как у коммерсанта. Мы себе через год да, мы сейчас привлечем инвестиции, через год мы увеличимся, мы откроем офис в другом городе. Ну, я сейчас условно. То же самое касается и социальных проектов. То есть не не, не думать о том, что там вот подачка. Ну, да? а, а думайте... раз на рік відвести на Миколая якісь чергові цукерки іграшки в дитячий будинок, що взагалі жахливо. Ну, это я даже да кошмар я даже обсуждать не хочу. То есть, это какое-то бизнесы уже сами друг другу говорят. Что, типа, что, опять поехал, плюш повез. Ну, как бы уровень совсем это... неадекватний, скажем да? Вообще, для 21 века в 20 года. То есть стратегия точно также должна быть и стратегия своей социальной миссии социальной ответственности бизнеса вот не два-три раза в год пустить каких-то непонятных э, странного вида мальчиков девочек пособирать там не знаю про э, продукты до да, или постоять со скринкой а это просто круглый год, но ну, если ты серьезный, конечно, бизнес, да, они там, ну, я, я не знаю, маленький ларечек, и, конечно, у тебя там, ну, ну тебе, собственно, не надо на международные рынки выходить, как бы, вот. Если вы не знаете кому, если вы э, там думаете, действительно ли э, какой-то благотворительный фонд или неприбыльная организация там двигается на развитие, помогает, э, делает, то да придите, спросите, но я не беру за это деньги, в конце концов. Ну, придите и поговорите. Мне не жалко абсолютно. И посмотрите, кто действительно работает на изменения. У нас на сайте, например, есть список. Если кто-то к вам пришел и просить помощи, ну перешлите мне письмо. Ну, я покажу, расскажу, расскажу, какие вопросы задать. Ну, то есть это, это нормально, все делают свою работу. А, бо хто та -то, то бабки зарабатывать. Я фонди провіряю. Ну. ну що ж, багажаю успіхів у цій перевірці і в 2020 році. Катерина Жук, директорка моніторингової організації Charity Тюнер, була з нами в цю в цій годині. Підбивали підсумки дев'ятнадцятого року. Щось планували на у сфері соціальної відповідальності і благодійності. Я ж з вами почуюся завтра о 7-й ранку. Новий ранок вже закінчено. Радіо НВ